На Эти решения должны влиять, вообще-то решать центральная власть. Вечи ничего не, не, не решит, этот вопрос. Ну зачем они эти вечи? Ну уже ж люди выбрали, да? Может быть и нужно. Нужно возмущаться людям, нужно требовать, чтобы отставили наши права. Я думаю, хотя бы каким-то таким образом можно будет показать э, власти, что все-таки людям не безразлично это все. Мы едем. А я отрицательно отношусь. Не надо коломутить. Не надо. У нас тихо, спокойно. Пусть дальше будет тихо и спокойно. Зачем нам это нужно? Зачем? Скажите, пожалуйста. Ну, я просто всегда на работе, поэтому некогда там собираться. В последнее время что у нас любят собираться люди. И не только любят каким-то образом, таким массовостью показывать свое несогласие, например, с тем или иным результатом. Но главное, чтобы это все было мирно, чтобы никто не пострадал. По крайней мере, э, власть придержащая увидит, что мнение народа разнится с судами и с результатами выборов. Конечно, не, э, не какие-то экстремальные радикальные меры, только сбор подписей, заявлений, возможно, митинг и подобные акции. Если будет все-таки народ не молчать и продолжать, я все-таки думаю, что как бы это повлияет. Но без насилия, естественно, только воле излияния народа. Ну. Хорошо собираться для каких-то, знаете, вещей, которые не разрушают ну, мораль какой-то человека, еще какие-то вещи. Главное, чтобы это не привело к Донбассу. Чтобы это было в рамках закона, чтобы никаких последствий оно за собой не несло. Во-первых, вечер это событие актуальное для 14 века, когда решалось все, кто громче будет кричать. Мы сегодня живем в 21 веке. Это первое. Второе, я думаю, если говорить уже о выборах, то мы опять выбираем из двух зол меньше. Я думаю, есть более совершенные механизмы, которые у нас предусмотрены законодательством. это городская громада. Вот это будет действительно нормальная точка зрения. Когда взвешенный подход не криком, а путем анализа можно будет решать проблемы.